Мои стихи бранят за простоту. Еще вчера за сложность их бранили. Читают назидания Пастернака и заодно Цветаева и корят, замалчивая Пушкина при этом. Как объяснить им, этим петухам, 20-летним бородатым бардам, что сложность – недостоинство, напротив, свидетельство незрелости души? Поэт приходит поздно к простоте, через Сахару сложности, и если она пылит песками позади, его за это поносить нелепо. Никто не станет воду порицать, по той причине, что она прозрачна. Ничто ей не мешает быть прозрачной и утолять мучительную жажду.